Здравствуйте, это реальные новости на канале «Страна для жизни». Сегодня 4 января уже 2021 года. И пока в зажиточных странах буржуи выстроились в очереди за куском колбасы, а белорусские крестьяне обеспечивают нас хлебом, новости первых дней Нового года говорят о том, что он будет, как это принято заявлять в полуношных обращениях 31 декабря, будет сложнее предыдущего. Но это не точно. К новостям. 1 января выросла минимальная зарплата на целых 12 рублей и базовая ставка бюджетников аж на целых 10 рублей. И все бы хорошо, если бы не остальные новогодние подарки, а их немало. Выросли тарифы на коммуналку примерно на 11 рублей. Простая арифметика подсказывает, что минимальная зарплата в карман упадет на целый 1 рубль больше, а базовая ставка бюджетников в итоге в кошельке отразится в виде минус 1 рубль. Дальше больше. Единый налог для индивидуальных предпринимателей, налог для сдающих в аренду квартиры, дачи и гаражи также был увеличен. Видимо, в рамках борьбы с пандемией и буржуйчиками. Пополнение казны режима идет за счет тех, кто его не воспринимает как легитимную власть, а именно большинства. Вырос НДС на некоторые лекарства. Это тоже в рамках борьбы с пандемией, но за рамками разумного. Налог на кэшбэк не просто вырос, а появился. Это можно объяснить борьбой с происками западников. Слово-то кэшбэк заморское. И это, видимо, и есть воплощение макеевских угроз ответить Западу санкциями. Для тех, кто не понял, что это значит, поясняем. Есть такая модная штука, когда карточкой определенных банков рассчитываешься в определенных магазинах. На карточку возвращается какая-то часть стоимости товара. Да, это как своеобразная скидка на товар. Так вот, теперь скидку эту приравняли к доходу, и с нее придется платить налог. Вырос подоходный налог для работников компании парка высоких технологий с 9 до 13%. Ибо нечего флагами на МКАДе размахивать. Налог на прибыль для операторов связи вырос с 18 до 30%. Компания А1 успела выступить с критикой, больше похожей на легкое возмущение, предшествующее смирению, на тему ухудшения инвестиционного климата. Подрос пенсионный возраст, теперь это 62,5 у мужчин и 57,5 лет у женщин. Добавили полгода. Пенсионный возраст, он как бензин, который дорожал по копейке в месяц, а возраст, видимо, будет подрастать каждый год на год. И в какой-то момент составить знаменитое обещанное по 500 лет у мужчин и женщин. Транспортный налог отвязали от техосмотра, и вроде бы как платить придется меньше. Но это до тех пор, пока не вырастет транспортный налог или не подорожает техосмотр. Когда это случится, можно только гадать. Но, как говорится, подорожает. Тут гадалки не ходи. Главный Ахалай-Махалай скоро наколдует. Подорожали сигареты и возросла в цене плодово-ягодная винная карта Беларуси. И если подписание дорожных карт с Российской Федерацией могут вызвать волну протестов, то винная карта может вызвать бунт в пунктах приема стеклотары и местах продажи электорального эликсира, под воздействием которого происходящее в стране не беспокоит тех, кто его вовремя принимает. Что касается сигарет, то тут, как и с винами, дело не в том, что возросло качество, а в том, что акцизные поступления позволяют мотивировать пособников режима. Областные администрации получили право устанавливать размер сбора за выезд из страны на авто. Напомним, что один человек с неограниченными возможностями в декабре обещал раздать их часть органам на местах, чтобы потом можно было заявить: «Ага, я вам говорил, вот дал полномочия, так они вон что устроили, подняли все цены, устроили поборы. Вы же хотели, чтоб я меньше командовал, вот как вы без меня не справляетесь». Пока же объясняется это тем, что бюджет испытывает колоссальную нагрузку в связи с отчаянной борьбой с ковидом, которая в свою очередь выражается в гастролях главного сам себе эпидемдоктора по больницам и отделениям, в которых, кстати, даже в РНПЦ детской онкологии за сутки до визита отключают лифты в целях безопасности главного лекаря. При этом перемещение пациентов – дело ног самих пациентов. И вот оно как получается. В загнивающих западных странах, там, где все голодают в очередях, государство выделяет огромные суммы на финансовую поддержку населения во время пандемии и карантина.
А на клочке стабильности захватившая власть мародерствует, объясняя поборы тем, что больной платит дважды. Сначала за себя, а потом за мародеров, чтобы им здоровенько жилось и на балах елось и пилось. 1 января выросла базовая величина на 2 рубля. С одной стороны, с ней выросли и пособия, с другой стороны, с ней же выросли и штрафы, поступления в бюджет от которых по плану должны с лихвой перекрыть выплаты пособий из казны. Судилища продолжают воплощать уже нескрываемую обиду и ненависть бывшего президента, по жесточайшему повелению которого и от желания выслужиться приложиться к черствым насиженным мощам самопосаженного судьи. Хотя язык не поворачивается их так называть. Это вообще отдельная каста человекоподобных существ. Без совести, без души, без хребта, без морали, но с чувством исполненного перед хозяином долга. В общем, судьи продолжают шить дела невиновным белорусам и выносить отложенные приговоры самим себе. Суд Октябрьского района 31 декабря осудил 20-летнего минчанина Глеба Готовка за события 14 июля, сразу по 4 статьям Уголовного кодекса. Его обвинили в том, что он участвовал в стихийной акции протеста после регистрации кандидатов в президенты, где толкнул ногой в бок сотрудника Минского ОМОНа и оказал неповиновение старшему лейтенанту ОМОНа, а также в том, что уклонился от мероприятий по призыву на военную службу. Его признали виновным по 4 статьям. По 4 статьям Уголовного кодекса и назначили ему наказание в виде 4 лет лишения свободы в условиях общего режима. Также суд постановил взыскать с обвиняемого 3000 рублей в пользу потерпевших сотрудников ОМОНа. Ну, как говорится, ОМОН терпел и нам велел. Работать, суки. Мы же помним. Гомельскому активисту Владимиру Непомнящих грозит до 5 лет лишения свободы. Владимир с 23 декабря находится в Гомельском СИЗО. Его обвиняют по части 1 статьи 366 УК РБ «Угроза должностному лицу при исполнении им должностных обязанностей». Поводом стал эпизод в суде, где оглашали приговор по уголовному делу за поднятый на флагштоке бело-красно-белый флаг. Непомнящих, это фамилия такая, отреагировал на озвученный приговор фразой «организованная преступная группа». Это расценили как угрозу. Я никому не угрожал. Когда Василенко судили за замену государственного флага на площади, после приговора я сказал, что ответственность за это будут нести все, комментировал до ареста свои слова активист. На известного протестующего из Бреста с бело-красно-белой прической завели уголовное дело. Следователи сказали, что оно связано с участием Андрея в организации чего-то там, а чего не уточнили. А наказание, которое ему грозит, от 1 до 3 лет за решеткой. Заметного протестующего задерживали 7 раз. Новый год он встретил в изоляторе, отбывая сутки за одиночный пикет. Ждем, когда, по примеру страны побратимой, введут разрешенный перечень мужских причесок и их расцветки. Хитрый седой зачес будет запрещен. В Минске судят байкеров за драку с милицией. Инцидент произошел 19 сентября возле торгового центра Европа, когда неизвестные начали задерживать одного из мотоциклистов, а остальные стали его защищать. Что понятно. Все, конечно, начали защищать одного и стали вытаскивать его из машины, этих незнакомцев. Началась драка, кто-то вытащил ключи из машины. Когда нашего парня уже вытащили, этот гражданин достал что-то вроде пистолета. Все это есть на видео. Не назывались они, документы не предъявляли, были в штатском. Неизвестно, кто это был. Так описал событие один из свидетелей. Ну как же неизвестно, кто это был. Отсутствие опознавательных знаков не повод сомневаться в принадлежности к карательным органам. Андрей Иванюшин, Никита Афанасьев, Никита Третьякевич обвиняются в насилии над сотрудником милиции по статье 364 УК РБ. Продолжим судилище. 1 января задержали сына Нины Богинской. По словам Богинской, 1 января они вдвоем вышли на перекресток улиц Колоса и Чернышевского. Это в Минске. Других людей вокруг не было. И дальше цитата. «Подскочили трое, выхватили флаг, древко сломали, сына затащили в машину и увезли. Я искала его в РУВД, потом на Окрестино. По моей информации, сын сейчас на Окрестино». Об этом рассказала Нина Богинская, онлайнер BY. Суд запланирован на понедельник на 15:00. Павлу предъявлено обвинение по 2 статьям КоАП 23.34 и 23.4. Сомневаться в его невиновности и в том, что он за нее будет наказан, как и тысячи белорусов, не приходится.
В этом году Генпрокуратура собирается внести предложение об усилении ответственности, в том числе уголовной, за экстремизм и нарушение общественного порядка. По словам генпрокурора Андрея Шведа, и это не национальность, поправки будут касаться всего блока законодательства, который тем или иным образом будет обеспечивать стабильность и общественную безопасность в нашей стране. В чьей нашей не уточнял, фамилий не называл, сколько их находится в стране не разглашал. Издание EU Observer утверждает, что Лукашенко и его подчиненные планировали политические убийства в Германии. В доказательство этому издание выложило 24-минутную аудиозапись разговора, состоявшегося в 2012 году. На ней, заявляет EU Observer, экс-глава КГБ Вадим Зайцев и два сотрудника контртеррористического подразделения «Альфа» обсуждают в том числе убитого в Киеве в 2016-м журналиста Павла Шеремета, который, по их словам, цитата, извините, «заебать». Запись этого же разговора опубликовали и на сайте Белорусского народного трибунала, но с большим количеством подробностей. Белорусский народный трибунал также пишет, что в беседе от 11 апреля 2012 года участвовал Вадим Зайцев, а аудио было сделано прямо в кабинете председателя КГБ. Из записи следует, что в 2012 году КГБ Республики Беларусь вело подготовку операции по устранению своих политических оппонентов на территории других государств. Таким образом, эта активность является актом агрессии как к России, так и к Германии, и фактически актом государственного терроризма, требующего серьезного расследования. Запись была получена тогда же, в 2012 году, Игорем Макаром и анонимно передана западной стороне. Эксперт Национального центра медиакриминалистики США, Университет Колорадо, Каталин Григорос, который изучал запись в 2020 году, отметил, что из записи удалена цифровая подпись, которая могла бы содействовать идентификации источников КГБ, но запись не носит очевидных следов аудиоманипуляций. Национальная полиция Украины отчиталась о получении датированных 2012 годом аудиозаписей, на которых обсуждается вопрос убийства журналиста Павла Шеремета, совершенного в 2016 году в Киеве. Записи представляют интерес с точки зрения установления заказчиков преступления, говорится в сообщении украинской нацполиции. Также следствию разрешено проведение следственных действий в одной из стран Европы по делу об убийстве Шеремета. Признаться, возникает много вопросов. Если запись в 2012 году была слита, почему только сейчас обнародована? Кто сливает беседы КГБ? Зачем? Ждали подходящего момента? Кремль сливает токсичного самоназначенца? И опять, зачем? Почему сейчас? Увы, у нас не хватает возможностей, чтобы проводить расследование, и нет времени вдаваться в подробности. Но мы верим, что у наших зрителей пытливый ум и критическое мышление. И даже после просмотра реальных новостей вы делаете выводы самостоятельно. А подумать всегда есть над чем. Папа Римский Франциск принял отставку архиепископа Минского Тадеуша Кондрусевича в связи с достижением предельного возраста. Об этом сообщает ежедневный бюллетень пресс-службы Святого Престола. Руководство архиепархии пока переходит к генеральному викарию Пинской римско-католической епархии епископу Казимиру Великосельцу. Он назначен апостольским администратором Минско-Могилевской архидиоцезии. Напомним, 24 декабря Тадеуш Кондрусевич наконец смог вернуться в Беларусь после 4 месяцев изгнания. В тот же вечер он провел праздничные службы накануне Рождества. Вернулся он после беседы доверенного лица папы с лицом главного ябатьки, не вызывающим доверия. Видимо, что-то было обещано. И одним из условий возможности вернуться на родину могла быть скорая отставка по причине, например, достижения пенсионного возраста. 3 января Тадеушу Кондрусевичу исполнилось 75 лет. Папе Римскому, к слову, 84 года. У Белорусской Православной Церкви есть свои предложения по внесению изменений в Конституцию, не в Библию же, правда? Об этом в воскресном эфире одного из телерадиопропагандных каналов рассказал митрополит Минский Заславский Вениамин, патриарший экзарх всея Беларуси. По словам митрополита Вениамина, предложения касаются вопросов социальной сферы. Предложения были озвучены следующие.
Это и закрепление в Конституции понятия о браке с учетом христианской традиции белорусского народа. Это и закрепление определенных социальных вопросов, которые должны быть обозначены. Забота о подрастающем поколении, о людях немощных, пожилых и вопросы возможности воспитания подрастающего поколения на традициях... На традициях белорусского народа. Патриотическое воспитание, как это лучше сделать, чтобы не только молодые получали прекрасное образование, но и вместе с тем была и духовная составляющая формирования молодого человека. Об этом, конечно, должно позаботиться и государство, и мы по линии церковной предлагаем, как это можно сделать. Митрополит заявил, что предложения уже внесены. Если они будут поддержаны, то соответствующим пунктам в Конституции, который будет разрешать и даже рекомендовать проведение курсов, которые способствуют именно духовному развитию личности в традициях белорусского народа. Так, Беларусь из светского государства медленно, но уверенно превращается в православную монархию. Конституционные изменения, увы, неизбежны. Спрашивать у народа лишний раз никто не собирается. Все будет решать Всенародное собрание, делегаты которого пройдут тщательный, жесточайший отбор на лояльность и совет старейшин. Это вообще такая стыдоба. Напомним, что при президиуме Совета Республики создан совет старейшин, как в лучших султанатах мира. Подсмотрел, друзей! Совет старейшин даже успел отзаседать 29 декабря. Целью нового органа называется учет практического опыта бывших сенаторов в области законодательного обеспечения, формирования и реализации государственной политики по вопросам социально-экономического развития, а также их позиции в отношении актуальных проблем жизнедеятельности страны и общества. Рудиментарных органов становится все больше. Смысла в них все меньше. Главный аппендикс государственного организма «Воскресенский» в воскресном эфире Госпропаганд ТВ рассказал, что на Всебелорусском народном собрании собирается самолично продвигать идею политической амнистии. Цитата. «Я думаю, что эти ребята и общество, и сторонники перемен, которые остались в меньшинстве, очень позитивно оценили бы такой шаг власти». Мы бы очень хотели не упоминать фамилию Воскресенского, не вспоминать его и не озвучивать все то, что он говорит. Но давайте будем откровенны. Складывается такое впечатление, что именно он будет командовать тем, как будет меняться Конституция. Естественно, это будет для вида, мол, вот смотрите, мы нашли оппозиционера. Нашли, заставили, вынудили, видимо, что-то где-то ему так крепко зажали, что человека несет, чем дальше, тем больше. В общем, наше с вами дело малое. Не слушать, не смотреть, внимание обращать, но быть готовыми ко всему. И в конце надо что-то позитивное, мощное. Мы тут если вы не знали, IT-страна на всю катушку. Белпошта изобрела, внимание, электронную почту. Да-да, это ту почту, которой вы лет 20 уже пользуетесь, но со знаком качества. Министерство связи, чаще порочной, и информатизации, местами достоверной, сообщает. Эта система позволяет пересылать заказные и просто письма в электронной форме, обеспечивая безопасность и конфиденциальность переписки. Это в пресс-службе рассказали такое, конфиденциальность переписки. Отправлять и получать письма можно в любое время суток с мобильного телефона или компьютера. Представляете? Ого, с телефона! С телефона! Может, еще со стационарного? Для использования системы необходимо создать электронные почтовые ящики, пройти аутентификацию с использованием сертифицированных средств выработки ЭЦП, электронной цифровой подписи. При поступлении электронного письма поступает уведомление на указанный при регистрации номер телефона или имейл. То есть, чтобы получить одну почту, вам нужен ящик на другой почте. Класс! Отправлять можно документы, фотографии, изображения, счета, уведомления, справки, выписки и все остальное другое. Текстовое сообщение не должно превышать 30 страниц. В письмо можно вложить не более 3 файлов размером до 10 мегабайт. Типы файлов вложения DOC, XL, PDF и там еще какое-то барахло. Стоимость простого электронного письма, стоимость письма электронной почты, отправить письмо стоит 42 копейки. Заказного электронного письма, видимо, там как-то почтальон будет по кабелю сетевому бежать увереннее, 1 рубль 50 копеек. Ага, вот так мы прихлопнули Gmail'ы западные. Платные электронные письма, 10 мегабайт, тайна переписки. Только Белпошта, только хардкор. На сегодня все. До встречи.